Он за чистой сила, что не ест, не пьет, а машину ведет. Послушай, друг любезный, у меня есть чудеса, и скачка самобранка, и сапоги с рокотом, и шапка невидимка. что такой заразы не видал ни разу. Я купить ее хочу, и сам золото планирую. Я купила, пока тебе золото. маленький цыпленок Едет так, бежит слоненок. Быстро ответ, в чем секрет? Коль сумеешь отгадать, То игрушку сможешь взять. Но в чем же здесь секрет? Подскажите мне ответ. Я тебе подскажу, друг мой, А ты слушай внимательно, И потом дашь ответ. В чем же здесь секрет? Разберемся на примере игрушечной машины при воздействии игрушку движения состоит из основного вала и двух ведомых, а также пружины зубчатого колеса. Сжатая пружина обладает потенциальной энергией. За счет потенциальной энергии тело может совершить работу. Если, например, мы вытащим пружину, сожмем ее, свяжем нитью, а потом подожжем нить, то пружина летит высоко-высоко вверх. Она начнет набирать скорость. Ее потенциальная энергия переш... перешла в кинетическую энергию. У данной игрушки потенциальная энергия бужин перешла в кинетическую энергию колес машины. Я все понял. Заводить включу игрушку должен шаг, а потом при выпрямлении механизм придет в движение. Вот и весь секрет. Вот вам ответ. Ну что ж, бери машину. Вот перед тобой звонкий мяч. Ударяется озер, мчится вскачет. Отчего а же этот мячик так красиво резво скачет? Быстро дай ответ. чем все? Я. Не учился в школе я, физики не знаю, объяснить не смогу. Я тебе помогу. При ударе у меча изменяется форма и размер это явление наверное, называется деформацией. При деформации возникает сила упругости, при которой возникает большая стремительность, которая пытается вернуть форму тела. Вот, например, это резиновая игрушка. Я могу подвергнуть ее деформации сжатия, но при этом возникает сила упругости, которая стремится вернуть прежнюю форму тела после снятия на груз. Упругости она, и энергия найдется. Мяч при этом вверх забьется. Вот и весь секрет. Молодец, бери мяч. Почему-то, да почему? Почему гремит гроза? Почему идет дождь? Что такое молния? Помните, ребята, что вам в жизни всегда пригодится физика. Любишь физику, учи.

¡Está mal!